Хадюша, что-то там есть, что ли, тебе? Посмотри-ка. Что-то мама принесла, что ли? А? Это тебе, что ли? Ты уверена? Ты уверена, да? Ты уверена вообще? А? Хадюша, что там? Ой, а ты откуда знаешь, что это не сыночки? Может, это я сыну принесла? Тихо, ну. На, сыночка. Сыночке подарок. Ого, вот это да. Классный подарок, да, сына? Да.